Что, товарищи, всем привет. Пятый день покидушек, утро. Перед работой. Снова минут 40 побросаем. Сегодня хочу побросать на точность в камушек, который стоит, лежит в воде, стоит, лежит. Вот так. Попробую поиграться с настройками и покомментирую, что делаю. Давайте, приятного просмотра. Все, комплект собрал. Пойдем на воду. Сегодня на воде легкий бриз, волна, тем интересней. Сегодня будут покидушки. Попробуем с светом справиться. Надеюсь, микрофон там особо сильно ветер не задувает. Не хочу, чтобы видос там попортился. Вот. Ну, короче, друзья, давайте следить. Попробовал микрофон так чуть-чуть спрятать от ветра. Ну, такой плотненький ветерок. Опять вода, кстати, пришла. В сравнении там с вчерашним обедом. Вот. Ну, сложновато. Ветерок, конечно, пробивать. Такой. Сложновато. Вот, что, будем пробовать. Тянем. Так, чуть-чуть тормоза подтянул. И пробивается ветер. Можно действовать. Да, вот чуть-чуть подтягиваешь тормоза. Ослабляешь чуть осевой тормоз, и можно порезче чуть-чуть бросать, разгонять воблер. Перебежки вроде нету, но она может в ветре, я так понял, случиться в любой момент. За именно скоростью вращения шпули надо смотреть прям внимательно. Попробуем из-за головы бросить. Посмотрим, что у нас там будет. Ну, летит. Из-за головы. Сейчас осевик еще попробую подослабить. Ну, так даже им поинтереснее, да, с такими подтянутыми тормозами. Можно в забросик вкладываться. Сейчас попробуем приспустить осевой. Ну, летит, хорошо. Пробивается ветер. Вот именно с такой настройкой. Получается второе положение стаканчика. И где-то 3/4 тормоза затянут. Это на Tsurubice Baby Crank. Скорость там падения такая, еще, наверное, можно
подтянуть. Ну да, наверное, еще можно ослабить. Все. Добрый вечер. Вот она, борода. Поспешил. Подумал, что уже все получается. Ага. Хренатушки. Получается. Не надо, не спешите на мультипликаторе. Все надо делать плавненько. Попробуем приспустить тормоза. На один щелчочек. Нормально, летит. Почти до камушка добрался. Он что-то там по 19 метрах находится вроде. До камушка чуть-чуть не докидываю. О! Ну, в общем, работаем над точностью. Вон его видно, камушек. О, стабильного точного запроса. Нету. Это я и хочу сейчас натренировать с ветром. Конечно, так посложнее. Сейчас еще на щелчок опущу тормоза. Попробуем. Ну, видимо, в начале, скажем так, себе надо чуть-чуть контролировать. Осевик чуть-чуть приспущу. Посмотрим. О, камень четко прилетел. Отлично. Ну, уже хотя бы ветерок пробивается. Нормально, терпимо. Первые разы там такой ветер вообще там, под ноги словно себе бросал, пока там разбирался. Сейчас как-то быстрее уже приходит понимание с настроечками. Хотя бы чтобы забрасывать, а чтобы уже достигать какой-то планки значения заброса, то уже так тестируем. Даже уже камень перекидывается. Аж в камень попал воблер. Прям куда хотел. Ну, где-то 3 из 10 попадаю. Куда хочу. Вот. Посчитаем забросы. На точность, скажем так. Что получается. Так, раз. Недолет. 2. Сливил где-то на метр. Почти. Не докинул сантиметров 40 до камня. Нормально. Сливил на метр. 1,20 м. Плохо. Ой, еще дальше сливил. 1,2 м. Порядочком. Засчитаем. 2 раза. Почти попал куда хотел.
Нет, на метр левее. Рядышком. Сантиметров 70. Ну так, с натяжкой. 2,5 раза попал. Куда хотел. Сильно перекинул. Метров 7. И перебежку словил. О, опять в камень. Ну, вот и как говорю, там с 10 забросов 3 в цель. Надо сей показатель поднимать как минимум 9 из 10. Чтобы был. Так, ладно. Ребята, пора работать. Потренировались, покидали. Пойдемте. Вот, все, пора на работу. Покидали, потренировались. Надеюсь, звук там нормально все. Ветер прям сильно в микрофон задувал. Ну, вроде ветросечет стоит на петличке. Ну, что там, метров 17-18 получается забрасывать против ветра. Относительно точно даже против ветра заброса получается. Там, 3 из 10 бросков там попадаю куда хочу. Вот. Ну, тренируемся дальше. Опять у нас там будет выход. После обеда постараюсь. Надеюсь, там с работы сильно ничего не будет. В общем, подписывайтесь, ставьте лайк, там пишите комментарий. Давайте до встречи в следующем видео.